Ребята, смотрите, что это такое? Вот тут елки сверху зеленые, а снизу они какие-то белесые. Хотя это вообще не снег. Снега у нас не было. Я его так и не посмотрела, этого снега. Смотрите, тоже, да, вот тут снизу белое. Я уже думала, может быть, это что-то аномальное. Потом, в общем, я подумала, что, может быть, это все быть мел распылили. Но это городские елки, общественные елки. Вряд ли бы кто-то действительно взял баллончик и распылил это все. Ну и опять же, мне кажется, что смотрите, вот тут тоже как-то странно. Я сейчас вам поближе подойду, покажу. Вот смотрите. То есть что-то такое, я не знаю. Но это не иней. И это не мел, да, я надеюсь. Не знаю даже, что это может быть. Напишите в комментариях, кто знает, что это такое, что это может быть. И, кстати, как насчет похудения после праздника? Что делаю я? Я сейчас не ем сладкого и не ем мучного. Но так я худею после праздника. Напишите, как худеете вы после праздников. Ребята, смотрите, какая красивая коробочка конфет. Мне подарили на работе с вишневым ликером. Тут конфетки. Я так и не поняла, то ли не шоколадные, то ли... Я только что из спортзала. Там, кстати, сейчас скидка на абонементы для тех, кто верит в Деда Мороза. Кажется, очень интересно придумали организаторы этой акции. Но куплю со скидкой абонемент. У меня как раз закончился. Смотрите, какая у меня тут шоколадная мышка. Мне кажется, очень мило. Можно ее скушать. Все там съедобное. И тут еще такой зайка сидит. Поздравляет с Новым годом. С Новым годом. Это я сейчас готовлю бисквит. Тут уже подготовила, в общем-то, все ингредиенты. Практически только мука еще мне нужна. Смотрите, что я буду использовать. У меня тут 150 грамм сахара, 100 грамм муки, 4 яйца, крупных яйца, ванильный сахар и лимонная кислота. Белки я отделила от желтку. Добавила сюда половину сахара, то есть 75 грамм сахара, и взбила желтками. Также добавила сюда ванильный сахар и все это взбивала. Взбивается, кстати, не очень легко, поэтому, ну, так получается. Тут, смотрите, белки отдельно взбивала. Сначала только белки взбивала, потом добавила туда 75 миллиграмм сахара и взбивала все это вместе. Потом еще добавила лимонной кислоты и взбивала все это вместе. Вот до таких устойчивых пиков. Смотрите, если вы можете прям перевернуть эту мисочку и ничего у вас не оседает, то есть вот так можно сделать и ничего, да, то есть тут ничего не осталось. О, значит, все готово. Сейчас мы будем соединять смесь желтковую сахара и смесь белковую. Соединяем вместе аккуратненько при помощи либо венчика, либо лопаточки. И добавляем муку. Все это перемешиваем и отправляем выпекаться. Смотрите, я уже отмерила 100 грамм муки, просеяла половину, сейчас буду перемешивать венчиком. Уже соединила белки и желтки. Вот так я перемешиваю венчиком. Нам главное нужно стараться, чтобы вся эта смесь белковая не опала. А то мы что, зря взбивали. Вот такое у нас тесто уже получается. Это творожный крем. Крем я приготовила из творога, сахара, ванильного сахара и сливочного масла. Все это взбила блендером. Такой у нас бисквит получился. Я его уже разрезала на 3 коржа. Вот тут. А сейчас я готовлю пропитку для коржей. Там сахар и водичка. Подогреваю все на газу. Будем немножечко это все уваривать до тянущейся смеси. Смотрите, какой у меня тортик получился. Я перемазала его кремом. Также пропитка у меня там в каждом коржике. Смотрите, коржика у меня тут 3. Вот средний вот тут. Вот такой. Можно сверху украсить орехами, можно не украшать. Приятного аппетита! Ребята, сейчас смотрю новый сериал. Очень интересно о семейной жизни. Там супружеская пара, мужчина и женщина. Мужчине лет,
37, женщине лет, ну, 32, на мой взгляд. Женщина сломала ногу, мужчина за ней ухаживает. То она намекает на что-то, он говорит, гипс. Говорит, как же ты меня ударишь этим гипсом и все остальное. Напишите, кстати, кто когда-либо ломал ногу или что-то такое. Попадали ли вы в такую ситуацию, и как вы себя вели, и как это повлияло на ваши отношения, может быть, да, семейные отношения. Напишите обязательно. Очень интересная игра актеров. Актеры достаточно профессионально играют. И тут многие темы поднимаются, которые, в общем-то, бывают в отношениях семейных или до семейных отношений. Вот такие интересные темы поднимаются. Напишите, какие отношения у вас и что у вас такого интересного, необычного происходит. В частности, я наблюдаю, как мужчина периодически хитрит, а женщина реагирует на все эти хитрости. Или как женщина придумывает какие-то стрессовые ситуации, надуманные в основном, а мужчина в это время просто посмеивается, и все. Напишите, как в ваших семейных отношениях или в ваших досемейных отношений. Как у вас, напишите в комментариях обязательно. Мне очень нравится игра актеров, повторюсь, и да, такой театр. Современный достаточно театр. Я этих актеров видела в другом фильме, и сейчас они в таком. Например, сейчас эта парочка пошла в кино. Мужчина спросил у своей девушки, о чем фильм. Она начала ему рассказывать, о чем фильм во время фильма. И мужчина смотрит и думает, ну что ж такое? Что ж происходит? На самом деле я бы тоже не хотела, чтобы мне пересказывали фильм во время фильма. На самом деле такие ситуации бывают, и вы тоже можете попасть в такие ситуации. Напишите, как вы к таким ситуациям относитесь. И, кстати, во время фильма есть вероятность облиться кока-колой или еще чем-нибудь таким. Эта парочка во время кинотеатра. Мужчина заснул, начал храпеть. Потом этот мужчина пошел на бар, заказал себе что-то, говорит, пойду там еще триллер досмотрю. А потом вообще достал телефон и начал играть на этом телефоне в танчик или в что-то такое. Напишите, играет ли во что-то ваш мужчина. Или, может быть, вы во что-то играете на телефоне, или там на планшете, или на компьютере. Напишите, во что вы играете. Мне очень нравятся красивые сережки этой девушки, которая главная героиня. Этот мужчина во время просмотра фильма, прям в кинотеатре, что-то такое нехорошее сказал, потом извинился, и у него что-то такое произошло в игре. Он там, видимо, не выиграл то, что хотел выиграть. И такая у него была эмоциональная реакция. Очень красивые сережки. У меня почти такие сережки, только темно-синие. В моем одном влоге такие были у меня сережки. Длинные, висячие. Напоминают лошадиный хвост. Но именно так выглядит. Или кисточки. Эта пара уже в кино. Кино закончилось. Мужчина проснулся. Обсыпался попкорном. Да, и так интересно на самом деле. Очень все это напоминает реальность, реальную жизнь, реальные отношения, реальное общение. Очень интересно на самом деле. Напишите в комментариях, как у вас. Смотрите ли вы какие-то сериалы, юмористические или не очень. Может быть, детективные. Посоветуйте мне что-то посмотреть или почитать. Мне очень интересно будет. Пишите обязательно комментарии и подписывайтесь на мой канал.